Звезда «Дикого ангела» по-прежнему верна своим обеим профессиям – актрисы и певицы. Новый четвертый альбом «Звезды» стал саундтреком к свежей картине с ее же участием. Фильм посвящен трагически погибшей 20 лет назад аргентинской певице Джильде. В новом фильме «Джильда, я не жалею о нашей любви» Наталья Орейро сыграла певицу и записала к картине саундтрек. Роль покойной аргентинской звезды Наталья Орейро выбрала неспроста, ведь песни Джильды звучали еще в «Диком ангеле», ставшем поворотным в ее карьере. В начале 90-х я поехала в Аргентину, чтобы исполнить свою мечту и стать актрисой. Затем я снялась в «Диком ангеле», и обо мне многие узнали. Это было веселое время. В Аргентине новая картина уже вышла на экраны. Премьеру посетил и партнер звезды по сериалу «Дикий ангел» Факундо Арана. Ну а российские фэны уже могут насладиться новым альбомом. Привет, как дела? Я Наталья Орейро. Много поцелуев, Бридж ТВ. До новых встреч, пока!